Так, лезем в первый цилиндр. Первый самый живой его, чуть-чуть полоски, ерунда, мелочевка. Так, четвертый цилиндр. Задир хороший задир. Ну, еще один, тоже хороший. Так, второй цилиндр. Задир. Вот еще задир. Но этот все, конец. С переносом алюминия поршня на цилиндр, на стенку цилиндра, это все, конец. Это, наверное, третий поршень. Здесь полцилиндра ободрано. Полцилиндра ободрано. Все, двигатель в капиталку. Не жилец. Стучит весь задран. Давай, заводи. Холодную запуск. Вот, стучит. Конкретно стучит. Все, нормально. Двигатель на капиталку. Доехать только до сервиса можно.